Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Прохор Сторчи ТВ, и с вами я, Прохор. Ну и, конечно же, вот Сторчи. Сегодня у нас, ребят, такой немножко пилотный выпуск. Будем с вами, наверное, что-то готовить. А что мы будем готовить, нам, наверное, расскажет Санек. Да, Санек, расскажешь? Ну да, ну да. Мы решили сходить сегодня на природу, так сказать, отдохнуть от тяжелых трудовых будней, да. Думали, что такого приготовить, шашлык может или рыбу пожарить, но как-то остановились на рыбе. Сейчас мы ее замаринуем, я ее заранее купил, почистил, все это дело там порезал чуть-чуть. Сейчас ее замаринуем, отставим в сторонку и потом уже посмотрим, как дело пойдет. Короче, Санек, давай, хорош уже лялякать, давай уже начнем все-таки. Начинаем тогда мариновать. Так, Что мы делаем? сначала надо все это дело Как-то так распаковать. сесть удобно. Досточка, Это все тебе, соль, опять тебе. так это ножик я взял, потом пригодится нам лимон и перец. Ну и масло само по себе. Так, для начала откроем перец. Сто процентов. Я улегся тут. Ну да. Санек, что у тебя за явные какие-то заминки Это косяк. Явно намечается? Ну Так. давай, погнали. косяк. Что Вообще будем было делать? где-нибудь бы все это смешать, но я что-то это думал, и все как-то забыл, скажем так. Ну и, короче, ты ничего толком и не придумаешь. Да я придумал, Женек, но забыл что-то взять, какую-нибудь тарелку, где все это можно размешать. Да, спокойно. А это что, я так понял, масло, да? Масло я просто налил туда, чтобы бутылку всю не тянуть 5-литровую с собой. Будут не настолько много рыбы будем жарить. Ну ничего, мы потестим пока на двух, а потом поедем на рыбалку. Поедем на рыбалку где-то на озеро и там тоже поймаем скумбрию. Я думаю, в стакане можно будет смешать. Да я думаю тоже. Ты попробуй для начала. Пюрешки не хочешь? Давай. Детячий. Можно и пюрешки. Чуть-чуть масла сюда навалим. Соль, если что. Посолим. Ну, в принципе, ты пробовал уже этот рецепт дома, да? Конечно. Ну и вообще, как он по вкусу? Четенько, нет? Четенько, конечно, четенько. Рыбу даже, если я скажу, если просто так пожарить, просто посолить, она будет четенько. Не, ну, наверное, еще от рыбы как бы зависит, правильно? Ну, я имею в виду скумбрию. Скумбрия. Как она в природе, так оно все вообще будет четенько. Ну, я согласен, на природе, да. Так, а ну-ка, давай мы посмотрим, что там. Шмурдяк получился. Сейчас мы это все, ну, кисточки нету, будем мазать пальцами. Так, надо лимонный сок нам выдавить. Чтобы лимон пустил сок, все говорят, надо его покатать об твердую поверхность. Так, где-то тут я ножик еще с собой. Пока чуть-чуть. катал, спать лягли. Только аккуратнее, в ногу мне не штрикни. Так. Лимон не падает. Вот так выдавливаем. Хрена она не пустила. Половинку лимона сюда. Сюда. Все красиво. Так. Закрываем это все дело. Можно еще сверху тут полить малость. Вообще можно еще порезать лимон колечками и положить в середину. По большому счету. Все равно уже мы его испортили, так что давай. Туда колечко, туда. Раз. Слушай, а мне кажется, вот с лимоном будет вообще такая красивая какая-то картина, да? Угу. Желтенький, красивый такой. Ну, в общем, будем так, в любой непонятной ситуации ложим лимон, Да. и все будет красиво. Режь лимон. Да. Жуй кокос и ешь лимоны. Так. Ну вот и весь маринад. Все. Сейчас его берем. Это все дело в пакетик, из которого достали. Мусор другой переложить, наверное, по-хорошему. Вот, оставим ее мариноваться. Ну, часа два, я думаю, будет достаточно.
А там посмотрим. Если уже мы быстрее справимся, то и, может и 1,5 будет нормально. Ну посмотрим. По обстоятельствам. Ну, а пока мы заведем бензопилу, напилим дров и разожжем костер. Так, ну, маринад был интересный. Да было так поставить. Так, не очень. Ну, давай в тенёку тут, наверное, замудри его, да и все. Думаю, это не съешь. Самое главное, чтобы медведи не вышли из лесу. Так. Судя по всему, мы с тобой тут медведи. Отлично. Ну что, вот такой у нас был маринадик. Теперь мы будем ходить сейчас собирать дрова. Немножечко взяли, конечно же, своих дров. Так, а кстати, вот они, под барбекю. И будем собирать сейчас другие дрова. Дров, как видите, много, поэтому я думаю, мы сегодня будем с костром. Обычная такая пропановая горелка. Баллон, горелка. Дебил. Все это дело девается сюда. Так, трохи. Охренеть. Это для особо одаренных, которые не могут костер развести с одной спички. А ты ж не брал спичек, да? Я женек. Я понял, ты на кого намекаешь. Это мы те самые одаренные, да? В общем, ребята, мне кажется, будет вкуснотень. Главное топор не потерять. А то мамка усыпит, да? Вот изверг, елки-палки, це надо убирать. Я это вырежу. А то это с Гринписа нам потом напишут. Так, ну давай. Что там давай? Там хоть кучу просто наложить, там горелка все запалит. Так ложишь. Так ложу уж. Сейчас пойду только закушу в какие-нибудь кустики отойду. Разожгли костер, рыбу замариновали. Теперь будем сейчас жечь костер, сделаем угли и подключимся. Не переключайтесь. Ну что, ребят, в общем, костер у нас догорел, жар получился. Сейчас нам Санек будет дальше объяснять, что надо делать с нашей рыбой, скумбрией. Ну, погнали. Так, ну первым делом мы обпалили нашу барбекюшницу. Вот. Она остыла уже. Рыбу можно ложить только на остывшую барбекюшницу и вообще на остывшее, потому что если положить в нее горячую, шкура сразу прилипнет и потом вы ее хрен отдерете. Так, рыба у нас уже практически домариновалась, там буквально сейчас догорит костер, а мы в это время порубим пару овощей, помидор, огурец, все дела. Я думаю, на 4 часа сейчас его разрежем, чтобы особо не играться, да? Или на 6. Ну, давай, наверное, на 4. Только я же не знаю, что ты с ней будешь, что ты с помидором Все, дальше есть делаешь. будем. А, хавать? Да, на 4 тогда давай дели. Знаешь, почему на 4 еще? Чтобы сок не уходил. Тарелку надо.
Да, я На думаю, так, сковородке. наверное, на тарелку, а то мы сейчас тут все вымажем. Похолодало немножко, да? Да Уже похолодало. так под вечерок. Время уже. Раз, два. Какие краски. Красота. Думаю, ты попку есть не будешь. Ты у нас специалист по попкам. Да ладно, рассказывай. Отлично. Ну что, весенний пейзаж рисуется у нас. Да, весна уже, хочется что-то свеженького. А то эти соленья, варенье. Только пердак растет от них, да? Молодец, Санек. Чего от них не растет? Только заканчиваются они в погребе быстро. А ну доставай, муравьи не унесли там хоть? Да хотели, наверное, но не смогли. Хвост застрял. О, Давай, давай. так, ну ничего не поменялось. Так, чтобы пакет не влетел. Ну что, давай, Это все дело будем сейчас жарить. сюда сложим аккуратно. Аккуратно не получается, как всегда. Покрывало стерильно чистое. Так, лимоны можно и вытянуть уже отсюда. Они сгорят, потому что если их там бросить. Раз. Два. Санек как специалист. Как вандал трибину прижал. Переверни его в обратную сторону, чтобы она не раскрывалась. Да и все вот так вот. Какая ему разница. Да, ему вряд ли. Какая уже теперь разница. Тому карасю, да? Да. В общем, надо его тушить. Мы возле реки сейчас принесем воды. Воды мало. Ну, Пожар. палкой его как-то повози, я не знаю. Пожар бы не устроить, Женек. Я думаю, мы это уберем. Мы это вырежем, если лес загорится. Нас тут не было, и видео не выйдет. Причем никогда в жизни. Да, но если это первое видео и будет такое портачное, то... Сейчас надо воды принести. А, ну вода же есть, что ты, кстати, голову морочишь. Чувствую, будет вкуснотень. Короче, что теперь надо? Вертеть туда-сюда, да? Да, вертеть туда-сюда. А ты прям выразился, как я так и думал сказать. Вертеть надо. Всех. Ну и какая вот периодичность переворачивания? Сколько надо переворачивать? Минута, да? На одной стороне или 2 минуты на одной, да? Тут уже как тебе захочется. Хочешь верти часто, хочешь не верти. Если ты не будешь вертеть, она сгорит с одной стороны. Не, ну понятно, просто знаешь, грубо говоря, тоже слишком часто будешь вертеть, не пожарится нормально. Пожарится. Хотя, в принципе, рыба, наверное, она- прожарится, да? Да, она просто будет дольше жариться. О, уже ничего так, кстати, получается. Кипит. Глянь, и мне нравится одна такая золотистого цвета, вторая такая красноватого. Ну, очень красиво потому что выглядит, тут, очень, наверное, просто много жара сильно под этой стороной. Может, трошки туда его перекинуть. очень красиво. Я потом покажу поближе, как оно все выглядит. Просто сейчас как-то лезть прям в костер Да, неохота. страшного, помнишь? Волосы обгорят на руках-то и все. А ну-ка, давай посмотрим. Это как в мясе не поймешь сильно. Ну, в рыбьем, да. Не, ну, в принципе, она ничего так смотрится, я тебе скажу. Все, походу готово. Ну, давай еще чуть-чуть. Она, в принципе, не горит у нас. Давай еще пару минут. Давай еще чуть-чуть, и, в принципе, я думаю, можно будет пробовать. Можно снимать. Ну, сколько она у нас? Минут 10-15 на огне была? Точнее, Да. на углях. Минут 20. Минут 20 даже. Ну, я думаю, в принципе, 20-25 еще минут. пару минут, и, в принципе, она дойдет, да? Можно снимать, да. Сейчас мы с Саньком, в принципе, дожарим и включимся уже на самой дегустации. Ну что, давайте тогда сейчас будем уже снимать. Санек говорит, все, По все идее, четко, должно все быть нормально. готово, да. Ну, давайте тогда. Красивая, золотистая.
Не, уже да, уже такая чувствуется, что уже немножко подгорает. Ну давай тогда ее доставай, в принципе. Так, теперь главное ее красиво отковырять отсюда. Потому что по-любому пристало. Ну да. Так, ну что, надо тут отломить что-нибудь, да? Ну что, давай. Ну на вид не сырая. На вид, но она и не должна быть, в принципе, сырая, я думаю. А там, конечно, кто его знает. Как? Что, комар носа не подточит, да? Лучше, чем во всех ресторанах Старобельска. Старобельц. Нормально. Ну давай еще Ладно. пару кусочков. А то- Чуть-чуть не соленая только, по-моему. Не соленая, да? Да. А, А так ты... нормально. ты же ее когда мариновал, ты же вроде Ну, солил. внутри. Не, ну я считаю, лучше не досолить, чем пересолить, согласись. Вон соль. Потому что, да, пересолишь, как бы уже будет беда. Бомба ракета. Четко, да? Ну что, Одевай. пробуем первый кусочек. Так, а ну-ка. В спине отковыряй. давай. Щас тут хоть бы А уже никак будет сырая. себе сырую забери. А ну-ка. Знаете, такая сочная получилась. Ну, наверное, если честно, немножко досолить. Вот досолить, а так, в принципе, нормально. Реально прикольная. Вот сейчас попробуем непосредственно само мясо. Хоть бы. Такая горяченькая, знаете, сочная, жирненькая. Честно говоря, до сегодняшнего дня такой рыбы я не ел. Не, ел, конечно, вру. Вот как раз у Санька. На каком-то мероприятии ходил. Но все равно спасибо Саньку за такой рецепт. Очень вкусно. Ничего сложного. Все просто. Никаких супер ингредиентов. Вкуснотень. Так ты там рукой не болтай мне. Ты ж посмотри на себя, я ж не знаю. Нормально. У меня еще рука не статичная, как у тебя. У меня она тоже. Ладно, последний кусочек. И будем, как говорится, прерываться на рекламу. Вкуснотень такая, что нужно хавать только. Сейчас, ковыряем. О, Ох, хребет. вот очень тяжело, кстати, такой вилкой ее ковырять, проще руками. Ребята, вкуснотень. Ой, Санек рассыпал соль. Присолить, что ли? Присолил тебе, на. Кушай. Да соли, не стесняйся, оно не будет соленым все равно. Не обязательно. Тем более, если оно, соль спадает с нее. Ребята, вкуснотень. Не знаю, конечно, как вам передать такой вкус. Но реально вкусно. Очень вкусно. В общем, ребят, вот так вот мы посидели, отдохнули. Я думаю, достаточно такое интересное получилось видео. В плане познавательного, конечно, еще сомнительно. Ничего мы прям такого не выготавливали. Но просто выйти, отдохнуть. Отдохнуть на природе, самое главное. Я думаю, это стоит дорогого. Да и к тому же, время сегодня так у нас, да, Санек, совпало. Получилось. Вышли, отдохнули. Мы еще пойдем сейчас, соберем вещи, может, сходим даже до речки, оденемся только, потому что, честно говоря, прохладно. Baby, I had no regrets of leaving till you spoke the words exactly like I needed. And I went down again, down roads that seem familiar. I saw signs again, dark signs that warned of killers, killers on the street. Oh, my killer on the loose. My killer on the loose. Don't you see what's happening? All we got is history. All we got is history. Don't you see? Killer on the loose. Ну что, Санек,
давай какой-нибудь тогда сделаем итог сегодняшнего дня. Я думаю, мы сегодня с тобой хорошо достаточно отдохнули. Наснимали нормально, так, наверное. Да По и времени. поснимали хорошо, и вообще отдохнули. И, ну, я скажу так, что достаточно интересно. Это было намного лучше, чем просто куда-то пойти, пошаболдаться, походить. Да и вообще хорошо провели время. Я думаю, рыба у нас удалась, хорошо. Конечно, вам это тяжело передать, но поверьте на слово, она была действительно вкусной. И самое главное, этот рецепт был очень таки простой в приготовлении. То есть, грубо говоря, там мы больше только сидели, ждали, пока у нас прогорит костер. Вот такой у нас был денек. Я думаю, в следующей части мы что-то еще интересненькое обязательно придумаем. Ну а вы со своей стороны пишите комментарии, ставьте обязательно лайки, если вам понравилось данное видео. Если нет, ставьте дизлайки. Выклянчивать мы ничего не будем, грубо говоря. Все будет по чесноку. Нравится, не нравится. Ну и обязательно напишите, что бы вы хотели, чтобы мы еще или приготовили, или как бы мы еще там хорошо, грубо говоря, куда-то сходили, провели время, вам показали. Я думаю, у нас еще, в принципе, с Саньком очень много запасено разных идей, но я думаю, не будем о них сейчас говорить, раскрывать все тайны. Я думаю, мы их, конечно, сделаем, но со временем, чуть попозже. Так что, я думаю, те зрители, которые действительно смотрят наш канал долго, ждут, я не знаю, месяцами наши видео, те самые преданные подписчики, да, которые у нас есть на канале. Я думаю, вот для вас и для гостей, которые придут, которым также будет интересен наш канал, мы будем стараться улучшать наш контент. Ну, а давайте Саньку тоже пожелаем удачи для покупки его камеры бюджетной, как он говорит. И будем смотреть тогда, что еще Санек будет снимать. Потому что, как бы, ну, мы немножечко в разных местах живем. В одном городе, но в разных местах. Поэтому нам, как бы, лишний раз собраться тоже бывает немножко проблематично. Поэтому, я думаю, и с моей стороны будут идти такие что-то наподобие влоговых частей. Ну и с Санька тоже, я думаю, будет много что интересного. Ну что, Санек, я думаю, мы с тобой красиво так в кадре стоим. Да? Будем тогда уже прощаться. В общем, ребят, с вами был я, Прохор. Из Торчи. Ну и вы были, сами знаете где, на канале Прохор Торчи ТВ. Ну что, ребят, все. Всем пока. До свидания.